Бисмиллахир-рахманир-рахим. Сегодня у нас продолжение книги Миату Амилин, 100 частиц. Аль-Кисму лавзию. И сегодня у нас раздел, мы начинаем новый раздел. Это про словесные произносимые частицы. Ас-самаияту, и начинаем из словесных частиц, начинаем услышанные от арабов. То есть, как мы читали в первом уроке, словесные, они делятся на услышанные от арабов и на образованные по правилам. И мы начинаем изучать частицы, которые услышаны как бы от арабов. Вассамаияту минха, и услышанные от арабов из них, а из этих словесных частиц, татанауару, они подразделяются аля салясата ашара науан, на 13 видов. То есть услышанных от арабов бывает 13 видов. Ан-нау'уль ауалю, и первый вид из них это хуруфун. Это буквы. Хуруфун – буквы. Это частицы, которые называют буквами. Это у нас получается частицы. Хуруфун – это буквы. В данный момент, как бы подчеркиваю, для того, чтобы вы его запомнили. Почему? Потому что далее уже пойдут частицы, которые будут уже именами. Частицы, которые будут уже не именно буквы. То есть они бывают разного вида. Поэтому в данный момент запомните, что именно первый вид частиц это именно хуруфун, буквы. Таджуруль исмаль вахида факат, которые делают джарру на исму, на одно исму и только. То есть эти частицы, они ставят одно имя, которое идет после них, ставят в положение джарру, то есть делают их окончание джарру. И в данной книге, как я уже говорил ранее, данную книгу обязательно нужно выучить наизусть. И в Миату Амилин достаточно запомнить, что данные частицы ставят одно имя, которое исму, которое идет после них, ставят в положение джару. Вот это запомнить, этого достаточно. А вот уже что такое джару? И как понять, что вот данное слово сейчас имеет окончание джарру, а не какое-то другое, это уже мы будем проходить, иншаллах, в книге Аджурумия. Это уже в этой книге более подробно объясняется, какие бывают признаки джарру и так далее, и так далее. Здесь же нам достаточно запомнить, даже не то, что достаточно, нам нужно, эта книга этому и учит, что нужно запомнить, что данные 17 частиц, которые сейчас далее автор говорит, «Вахия сабата ашара харфан». И их 17 букв. То есть буквы, которые ставят одно имя, которое идет после них в положении джарру, их 17. Вот эти 17 частиц, они делают джарру. Я на это сильное внимание обращаю ваше, потому что это как бы самое главное в этой книге. Ахадуха, и первая же из этих частиц, из этих 17 частиц, которые делают таджуруль исмаль вахида факат, это аль-бау ба, частица ба. Валяха маанин, и у нее, у этой частицы ба, много смыслов. Аль-ауаля, и первая из них, из этих смыслов, первое, это лиль-иль-саки, это для соединения. Наху, например, марарту бизайдин. Я прошел мимо Зайда. То есть, лиль-ильсах, то есть соединение. Что значит соединение? То есть, мое прохождение, то есть действие, которое я выполняю, то есть прохождение в данном случае, да, вот я прошел, вот оно соединилось, то есть оно близко было с Зайдом. И далее автор уже поясняет, айль-тасака мурури, то есть связалось мурури, мое прохождение бимаудыин, с местом якурубу минху зайдун, которому был близок Зайд. То есть к этому месту был близок Зайд. И вот мое прохождение связалось. То есть я прошел с тем же местом. То есть где был Зайд, там я, получается, рядом с ним прошел. Вот такой смысл имеет частица би. Один из ее смыслов. Ваthani, и второй ее смысл это лиль-истианати, это, скажем так, помощь, то есть использование. Можно также еще использование сказать. Или же помощь. Наху, например, сейчас вы в примере поймете. Катапту биль калями. Я написал
используя карандаш. Будет более правильно сказать. Я написал, используя карандаш. Ай истаанту филь китабати бил калями. То есть, я использовал в своем письме бил калями карандаш. То есть, я использовал для того, чтобы написать что-то, карандаш. То есть, второй смысл, он, я надеюсь, более понятный, это получается просто использование чего-либо в каком выполнении действия. Вафалису и третье, это лиль мусахабати, это для сопровождения. Наху, например, хараджа зайдун биаширатихи. Вышел Зайд биаширатихи в сопровождении его семьи. То есть его семья его сопровождает. Рядом, то есть получается, они вышли нам откуда-то. Представим, например, что они вышли из дома. Вот вместе с семьей они вышли. То есть его семья сопровождала Зайда. И, наверное, у вас мог возникнуть вопрос, где же здесь слово, которое делает джарру и так далее. Давайте этот момент поясню. Несколько пояснений сделаю. Вот, мы видим частицу би, да, би аширатихи. Вот здесь у нас получается би, это вот харфун мин хуруфи таджурруль исмаль вахида факат. Это получается буква из букв, которые делают джарру на одно исму и только. Аширати. Это получается вот это исму, вот это одно исму. Видим, да? Аширати. И вот то, что вот в конце у нее стоит касра. Касра это один из признаков того, что на слове сейчас стоит окончание джарру. Это один из его признаков. И получается мы видим, что вот это окончание касру сейчас сделала частица би. И она не всегда и не на все слова делает именно касру, поэтому не путайте. Джарру это не касра. Просто есть многие начинающие, которые путают. Получается, касра это одна из, получается, признаков того, что на слове сейчас стоит окончание джарру. И здесь не путайте замир, который добавлен, получается, биаширати хи. Хи это получается, хи это не на него сделало окончание джарру. Би сделала джарру вот на аширати, вот это на букве та, которая касра, вот именно вот это окончание, на это слово сделала би джарру. Ай хараджа зайдун бисухбати аширатихи. То есть вышел Зайд в сопровождении своих родственников. То есть со своими родственниками в сопровождении вышел Зайд. Варабио и четвертое лиль мукабаляти. Для, скажем так, для оплаты, можно сказать. Наху, например, би'ату хаза бихаза. Ай кабальту хаза бихаза. То есть би'ату я оплатил. То есть я продал, скажем так, вот эту вещь за это. То есть я отдал тебе, я продаю тебе эту вещь, то есть взяв у тебя что-то другое. То есть это смысл, получается, буквы ба в том, что как бы мы делаем оплату. Вот далее автор поясняет, ай кабальту хада бихада. То есть я продал это, то есть эту вещь за это. Может быть, за деньги я продал, может быть, за какую-то другую вещь обменял, там разницы нету. То есть я оплатил это этим. Такой смысл имеет данная частица би, она имеет такой смысл в данном предложении. Вальхамису и пятое литтаадияти, для переходности. И здесь переходность имеется в виду, скажем так, это грамматическое значение данного слова, переходность. А переходность это получается вот глагол, его действие делает переходным. Более, конечно, подробно об этом рассказывается в книге Тасриф, но сейчас вы это поймете, в примере постараюсь объяснить. Наху, например, «Дахабту бизайдин», то есть «я отправил Зайда». Частица «би» сделала вот глагол «захабту», сделала переходным. То есть, если бы здесь не было бы частицы «би», «захабту» переводилось бы как «я отправился». То есть, действие, оно остается на мне. То есть, я сам сделал это действие. Действие на мне остается. А вот частица «би» дает смысл, что это действие, переходность этого действия, которое было на глаголе, это действие переходит уже непосредственно к Зайду. То есть я его отправил, переходность. И получается, если я стал что-то непонятным, можете спросить уже непосредственно в нашем чате в Телеграме или в WhatsApp.
Ссылки на них есть в описании к данному видео. Вассадису и шестой смысл буквы Би – это лизарфияти для обстоятельства места. Наху, например, джалясту биль масджиди. То есть я сидел точнее в мечети. Я сидел в мечети. Ай джалясту филь масджиди. То есть я сидел в мечети. То есть получается здесь буква Би также может иметь смысл частицы фи. Частицу фи мы пройдем уже в следующих уроках, иншаллах. Вассабиу и седьмой смысл частицы Би – это заидатун, добавленная. Более даже правильно будет сказать лишняя. Она добавлена, скажем так, не совсем лишняя, а добавленная для красноречия. Наху, например, халь зайдун би каимин. Разве зайд стоит? Ай халь зайдун каимун. Разве зайд стоит? То есть здесь получается мы видим, что хоть частица би есть, хоть ее нету, перевод один и тот же. Вакагаулихи тааля, и также это получается, этот смысл частицы би, он подтверждается из Корана словами Всевышнего Аллаха. Мы здесь видим, да, кафаллаху шахидан. То есть далее там идет сам аят Корана, и далее идет кафаллаху шахидан. Там мы видим, что в аяте Корана мы видим билляхи написано, а здесь мы видим кафаллаху шахидан, что это и это имеет один и тот же смысл. У нас здесь идет билляхи в аяте Корана, а непосредственно далее в скобках здесь нам показали, что кафаллаху шахидан это один и тот же смысл дает. Также, но здесь нам главное запомнить, что бывают и такие моменты, встречаются в книгах тоже, встречаются обычно уже, скажем так, обычной речи арабской тоже встречается, что бис добавлено просто для красноречия. Такое тоже бывает. Это главное не забывать. Вассамину и восьмой смысл частицы би – это литтафдияти для выкупа. Наху, например, би аби ва умми. Ай фадака аби ва умми. Ты мне дороже отца и матери. То есть пусть мой отец и моя мать будут выкупом за тебя. Как бы это такое, скажем так, можно сказать, такое выражение арабское. Это фразеологизм даже можно сказать. У арабов есть так, они так говорят обычно, если человек им дорог, то они говорят ему «биаби ва умми», то есть я за тебя как бы готов отдать отца и мать. То есть настолько этот человек ему дорог. Они это показывают. И вот частица би здесь имеет смысл, что как бы пусть мои отец и мать будут выкупом за тебя. То есть ты мне дороже. Прямой перевод, пусть они будут выкупом за тебя, а, скажем так, смысловой его перевод, ты мне дороже отца и матери. Вы можете задавать свои вопросы в чате, в WhatsApp или же в Телеграме, где вам удобнее. Переходите, ссылка будет в описании к данному видео.